Я желаю, щоб Господь через вас і исцелял больных, которых сейчас очень много. И щоб все они укреплялись в вере и прославляли Бога и свидетельствовали своим выздоровлением, что Бог действует в мире. что он не где-то на небесах, а что он находится с нами и, и действует, видимое действие, вот эти исцеления, которые э, совершаются через вас. Отец небесный. Я верю в все Твои обещания, Отец, и благодарю Тебе, Отец Небесный, за то, что Ты говоришь, что руки будете ложить на людей, и люди будут благословлены и исцелены, Отец. Я верю в все Твои обещания, Отец. Благослови моего брата на дальнейшее служение, Отец Небесный. Благослови его дела рук, благослови усты, Отец, дальше, чтобы он славил Тебя, Отец. Слава Тебе, благодарность Тебе, пусть будет вечная слава Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Дорогой Гагик Саркисович, я как представитель армянской церкви благодарю тебе за все, что ты делаешь. И прошу, чтобы ты продолжал все это. То богатство, что ты носишь в своей душе, и это передаешь больным. И через все это э, идет исцеление очень серьезно. Э, Больные люди получают здоровье. Это дар свыше тебе. Господь вам давал эту силу, вам передал свои дары, и надо все это передавать людям. Мы всего лишь инструменты в руках у Господа Бога. Господь Бог выбирает, кого сделать вот, инструментом э, своей воли. И вот среди многих вас выбирал, и вы как э, предшественник, как посланник, Господа Бога. Вот носите все, и Господь вам дает эти силы и помогает, и вы это все делаете. Вы есть инструмент в руках у Господа Бога. Чудо Господа Бога, которое может твориться через вас. Вашей силой, вашими знаниями, вашей посвященностью, вашей любовью к больным, вы будете их исцелять. Они ждут вас. И да всегда, чтобы благословение и помощь Господа Бога было, и чтобы вы могли продолжать в этом. А то, что ежеминутно чудеса творятся, это тоже воля Господа Бога. Он через внешние знаки тоже дают подтверждение что вот именно он это хочет так и он направляет наши шаги я как опять армянин как представитель армянской церкви и горжусь и очень доволен вами вы истинный христианин вы равнопостонный вы избранник божий Значит, выше в мире не бывает благодати, как она на вас. Вы апостолы, равно Апостолы именем Иисуса Назарея также исцеляли всех. И даже когда шел Петр, народа столько было, кто вставал на тень, и те исцеляли. Священники говорили фактически, что они видели. Теперь мое заключение, Господь дал вам э, такой дар исцелять. И вы этим даром хромых, кривых, раковых, больных исцеляете это действие божественной благодати. Все, все что от Бога идет, все это э, благо. И, и тут не имеет значения. Киевский патриархат, Московский Патриархат, Армянская Церковь Бог один. Один Бог. И, и Господь действует везде, во всех церквах. Бог, через э, дар, который вам э, дан, исцелить приведет того, кого Он хочет исцелить. Исцеление получит только те, которые имеют веру. Без веры человек исцеление не, не получит. Потому что и Христос говорил, вера твоя спасла тебя. Иди и больше не греши. И вот апостолы, святые, подвижники, так же как вы, исцеляли тех, которые приходили с верой. Потому что если к вам придет без веры, он не получит исцеления. А тот, который придет с верой, тот получит через дар, который дан вам Бог. Так же, как вот в Евангелии написано, что вот Иисус Христос взял э, грязь, помазал глаза. И слепорожденный стал зрячим. Не грязь исцелила, не вода, а божественная сила. Бог исцелил слепорожденного. Но Христос употребил грязь. Вы тоже совершали такие же чудеса. Божественная сила может во одним словом делать здоровым. Христос отвергал врачей или нет? Нет, не отвергал. Но а потребление трав для того, чтобы исцелить, может действовать двумя способами. Способом естественным, как всякое лекарство. А может действовать через вас божественной силой. Больной здоровый, не ходил, ходишь. Ракол имел, не, не імеш. Ви не потребуєте е, в підтвердженні авторитетами. Ну, добре, що тут міністр виступав, і там замміністра, і лікарі. Це добре. Це е, вони засвідчили цим, що це дійсно відбувається ці зцілення. Е, е, що медицина визнала, що відбувалося, що тут не шахрайство, а медицина визнала, що це так. І, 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 і більше вам підтверджень, ніяких не треба з боку авторитетів. Підтвердженням будуть справи. От те, що людина хвора прийшла, пішла здоровою, оце є И, и все, больше ничего не треба. Делайте это. Делайте это. Это полезно. Я буду принимать все. <связь> Что это такое, если кого-то не просили, только надо прошать. И Через вас Господь мне дает здоровье. Вот мне уже почти 80 лет, а силы есть. Пусть Господь свои божественные силы помогает вам лечить больных во славу Божью да, отец. Да. Это чудо. Когда было рукоположение на голову мне руку, то мне как бы вот все, ну такое вот пронизывало что-то. А у голове просто сразу что-то происходило. Вот на ней шло. Вот. А сейчас она как-то вот я вижу это другими очами смотрю на на природу. Вот на мир другими очами смотрю. Вот. также у меня сзади была шишка много лет, вот прямо такая вот э, больше, чем куриное яйцо. И вдруг мы тут и забыли уже за это, а когда я показал матушке, чтобы посмотри, а, а там оказывается ее нету. Вот вы знаете, несколько лет у него была прямо вот такая шишка, и так я сюда посылаю его, говорю, пойди проверься, пойди проверься, Ну, он как Священник говорит, а, пускай пройдет. Не буду я обращаться к врачам. А сейчас говорит, а ну посмотри. И ничего нету. И ничего нету. Ну, можете представить. Ничего нет. Вот за какие-то тут считанные минуты мы получили исцеление, что мы, как говорится, за всю жизнь этого бы не получили. Вот, поэтому благодарим Господа, Царицу Небесную, Матерь Божию, и вас, Отче. Вы в мире один такой угодник Божий. Вот. И как я уже говорил, вы апостол. Как в этого Господа были апостолы, они исцеляли. так и вы исцеляете. Благодарим вас за вас этот теплый прием, за вашу это, проповедь такую. Уже вот э, больше половины дня, как мы с вами. И вы все время нам рассказываете. Никогда в жизни я не был таким счастливым. Вот, и увидел истинную любовь. И разговор, который особенный разговор. Вот, нас очень это успокаивает. Мы исцелились. Спасибо, Господи. И вам да, очень... Да, да. Да. Брат, как брат, очень ху... Вот случилось у меня два года тому назад Совсем не могла, вообще не могла ходить Вот батюшка знает, как я, как я передвигалась Ну что я только не применяла И к хирургу ходили, и к терапевтам ходили Столько этих уколов, столько этих таблеток А сейчас, сейчас... Сейчас я себя чувствую очень хорошо. Господи, слава тебе, Господи. Ну, ну, уж я ж могу, мол, поднимаю, ну. Ну, Но а я ж не могла, не могла поднимать. Не могла я поднимать и нагнуться, и все. Господи, помилуй. Благодарю. Благодарю вас, Я уже длительное время, больше 10 лет, болею сахарным диабетом. Поэтому уже диабет очень такой давний. И у меня появились проблемы, что на ногах открылись раны. Они очень долго не заживают, мне сложно было, но когда я начал принимать вот траве, который мне предложил доктор Гайк, и я почувствовал э, настроение легче, и сахар начал спадать, и раны начали заживать. Я понял, mm. что вот то, что предлагает нам доктор Вакьян, оно чуть, mm. действует, и это очень хороший Средство, когда э, начал принимать эти тряпки, я почувствовал, что я более э, спокойный, так и успокаивается у меня нервная система, и э, падает сахар. И зрение мне улучшилось, потому что я э, без оч, э, без очков я не мог э, читать, а сейчас я э, даже беру и читаю без, без Само Самочувствие тоже поднимается, я чувствую себя более э, таким бодрым, и, потому что когда не сахар большой, тогда я чувствую, что ноги не хотят ходить. И э, особенно так как наша профессиональная, профессиональная вот эта болезнь особо страдает ноги, потому что многие много часов надо стоять на, на ногах, и это очень священник, очень сложно, когда болеет диабетом, потому что ноги не выдерживают. А тут я почувствовал, что у меня ноги, я их поднимаю легко, вот а такая, вот такая чувствуется бодрость такая, общее состояние бодрое. Всякая болезнь, она подвластна человеку, если это... Господь будет благословлять человека на этот путь. И доктор Адакьян будет помогать вот такими средствами, травами, и это будет очень сильное такое исцеление для всего нашего украинского народа. Я считаю, 25 лет болеть человеку, лежать. Я вот э, супруг, это моя супруга Светлана, 25 лет. Я просто не был знаком ей, когда она заболела. Это в детстве, с детства такая болезнь. И как вот там спать периоды, что она не может даже ходить. Но в основном лежит все, ну инвалид. Недаром же дают инвалидность, правильно, инвалид второй группы. Да, лежит пос постоянно, да. как бы нету никакой желания к жизни, нету. Нету никакой силы что-то работать что-то делать, нету. Но вообще человеку даже, я только молился для того, чтобы Господь, Хоть бы отвел и от того, чтобы не покончить жизнь с собой. То есть настолько бывает болезнь, она выматывает человека, настолько из изматывает его психику, что он, конечно, уже не знает, что и делать. Молился Богу, постоянно просил, чтобы Господь послал вот какое-то вот исцеление. И вот я очень рад, что познакомился. С вами Гарис Саркисович. И сейчас вижу, просто очень рад, что моя супруга, я как священник, вот и женился, когда я прекрасно знал что с ней, как, но надеялся на милость Божию. И милость Божия вот пришла через такого человека, который нашел все-таки способ. Бог ему дал такие мысли, дал именно знания, как это сделать. И дал, благодаря вашей любви, дал ту благодать, которой вы вот происходит это вот исцеление. Господь делал много. И Иоанн Богослов свидетельствует, и книг не хватит, чтобы написать. Так и кассет скоро, наверное, дисков не хватит, чтобы рассказать о чудесах Гагина Саркисовича. Просто каждому из людей, которые получили исцеление здесь, а я видел их нерадостные лица, этому же сидящему на коляске, говорит, сегодня же уйдешь отсюда своим ходом. Мы видим, что он коляску оставил и со своей собственной женой пошел, собственно, обратно домой, в дом свой и оставил эту инвалидную коляску. И приходящие к Гагику Саркисовичу, а приходит большим количеством, вы видите, вон та тропинка, сколько уже пора не прошло. Приходят на костылях, уходят сами. Приезжают на колясках, уходят сами. Приходят с онкозаболеванием, это уже, говорю, просто уже чудо из чудес. Господь, видать, милует Рось православную. И уже даже онкозаболевание, которое уносило много человеческих жизней, на сегодняшний день начинает просто отступать, чтобы пусть святая потекла сюда чтобы вера православная через чудеса, через исцеление начала э, расширяться, размножаться по всей земле. На Пятидесятнице то сошел Святой Дух, видя, значит, огонь, огонь. Вот на ваш этот Дух сошел подтверждение, подтверждение, что вы являетесь апостолом. Эта икона, она о чем подтверждает? Ход Господа в Иерусалим, это значит, как Господь когда уходил, то было большое ликование. И это подтверждение, что вы также вошли в мир по благословению Господа, и так все ликуют за, за, за ваше лечение, за вашу любовь, за вашу чувствуется. Вот такая любовь от души, что хочется радоваться и быть танки вы вы истинный христианин, вы равноапостольный, вы избранник Божий. Значит, выше в мире не бывает благодати, как она на вас. Вы апостол, равноапостольный. Апостолы именем Иисуса Назарея также исцеляли всех. И даже когда шел Петр, ну, народа столько было, кто вставал на тень на и те исцеляли Основная церковь награждает церковными орденами людей Которые принесли пользу обществу, церкви, государству и конкретному человеку И сегодня мы наградили человека, который Выполняя обязанности христианина, приносит пользу людям Приносит пользу каждому конкретному человеку В Евангелии сказано то, что вы сделали меньшему брату моему, то вы, то вы сделали мне, это сказал Христос. И его исполнение вот этих слов, Гагик Саркисович, исполняя Божие повеления, приносит свою жизнь людям, помогая, исцеляя, уврачевая их от болезней. Поэтому сегодня он награжден церковным орденом Украинской Православной Церкви преподобных Антония и Феодосия Печерских. Церковь хочет возблагодарить вас да, за труды. Это тот дар, который вам Господь дал. Это не какое-то превозношение, а это есть выражение Церкви, что Церковь благодарна за то, что вы являетесь сосудом, как через который благодать Божья проходит. И вы делаете так много для тех людей, страждущих, которые нуждаются в помощи, нуждаются в лечении. Очень приятно, что именно в нашем древнем храме выручается вам Орден Православной Церкви. Вам, который поднял древние истоки медицины и который лечит так, как лечили наши святые отцы и как старцы очень многие, которые и сегодня живущие, все они благословляют, признают и сами же собирают травы из этих трав делают составы и э, дают эти травы своим духовным чадам и сами их лечат. Если кто-то, значит, лет, который вы не просили, прошайте и залпом пейте. И дай Бог, чтобы Господь вам открывал, чтобы, я вижу, что вы делаете на пользу людям, чтобы вы больше больше приносили людям пользу, помогали, утешали. Потому что сейчас люди теряют авторитет, неуважение ко всему. Но вообще, Бог, чтобы они не теряли, а боитали. Укреплялись. А мы сюда будем И непосредственно первая церковь-то была как раз из тех больных, хромых и бесноватых, которые Господь исцелил. И они шли за ним, и в дальнейшем проповедовали его, и становились, как мы их все перенамена, и называем, христианами. Наш старец Алексей, он почил, но он передал мне духом о том, что через вас Господь дает людям средства от рака, что вы исцеляете людей. Это правда, что это на самом деле правда. Старец мне открыл написать у вас книгу. Это великое счастье, что мы вас увидели. Это просто невозможно. Мы не верим своим глазам. Старец нас вернул, он сказал, вы увидите его. Сегодня здесь, в для нас это просто потрясение. Считай, вот это чудо. Вот это чудо. И вот это именно дал вам. Это от Бога. Вы посланник Бога в этой земле. Я благодарю опять Бога, благодарю вам, что есть вы, Гагик Авакян, и вот люди могут прийти к вам и лечиться. Вот в Библии есть э, место, когда Иисус Христос, Он сам моет э, ноги и доказывает, что людям не люди не должны быть горды. Гордость это нехорошо. И вот своими глазами видели, как вы тоже моете ноги людям. И именно этим показываете, что человек не должен быть горд. Благодаря той любви, которую имеет вот доктор Авакян, то есть тому свету, который исходит от его души, люди чувствуют этот свет, чувствуют эту любовь. А любовь это есть как свет божественный. И, конечно же, можно сказать, что доктор Авакян, он как светильник. Вы сюда не сами пришли вас каждого Матерь Божия привезла сюда за ручку. Матерь Божия, Царица Небесная, наша мамочка, небо и земли царица. Вот, она всегда хочет нам, чтобы мы были добрыми. Вот, чтобы раз, раз я уже второй раз к вам попал, значит, мамочка Царица Небесная все-таки меня любит. Вот, и я рад этому и благодарю за все. Знаете, такое благоговение идет Такое, такая сила идет. И сила идет не просто к пациентам, которые пришли сюда лечиться. Вот это все идет в помощь мне тоже. Как Сахис Господь, Господь тебе много-много сил. Все, что делаете вы от Господа. Все, что говорите от Господа. Надежда, любовь, как вы говорите вера, надежда, любовь исцелят все, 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 буквально все. Дай Бог, Господь, вам много-много сил, дорогой Под Крышей вашего дома, под крышей нашего храма соберутся все исцеленные. Я думаю, что вместить, вместить, как апостол Иоанн говорит, пишем их книг, не сможет весь мир о ваших чудесах, то и храм, который мы построим, не вместит желающих Исцеленные, то есть вы и Господь являют эти чудеса, и в данном случае все верующие будут стоять все исцеленные и с Украины, и с ближнего зарубежья. Утро. Нас разбудит чудно. Солнце в окна светит. Снуть захочешь, в лунном свете звезды С блеском подмигнут, просто улыбнутся звезды, счастьем наполняя твой земной уют. Знайте, даже не гадайте, радость к вам вернется. Дайте, радость вам вернется добротой своей. Верьте, что откроют дверь тем, кто стучаться хочет в сказку светлых дней. Раз, раз будет чудно Солнце в окна светит